Так, доброго ранку всем <саспителю> про футбол. Ну, вчерашние матчи прокомментирую, были такие интересные, особенно у э, Александр УПЛ, начну с УПЛ. Александрия Кудровка. Ну, там быстро открыли счет Жуан Перейра. Обратил внимание на этого Жуана Перейру лишний вес. <саспителю> Я худею его в 10 раз. Это играющий игрок. Вообще там кто-нибудь ну, и есть, то Александрия. Ну а потом. Были моменты еще, в Александрии. Не забили. Отвратительно играла защита Кудровки. Ну, Сарчоус потом забил пенальти На 62 Игра была ерунда. Зря потраченное время, если смотреть. Оболонь а Бравар Началась игра, ну как бы баба он всегда старается у себя дома. Владелец Куба сидит с внуком, кушает какие-то леденцы. Денис Устименко замкнул прострел с правого фланга. А потом игру в свои руки взял металлист 1925, команда получше. Был такой момент, когда черненький, ну там в этом в металлисте нападение чернокожие и тодо и еще один крестьян мба и и тодо по моему выбегал но ну, он правда чуть потолкнул защитника обогоня ну вратарь вадим сташки если я не путаю он просто в колено бил <coughs> шипами и тодо хорошо что до конца ногу не прогнул такое нельзя делать ну, красная карточка ну я не знаю, может он посчитал, что там было нарушение, чтобы потолкнул чуть-чуть вперед и туда защитника. Но я не знаю, там можно было и пенальти поставить. <coughs> ну нельзя так играть в 21 веке, в 2025 году футбол. Вы же должны, как игроки, друг друга уважать. Но ты ему поломаешь колено, а у него поломанная жизнь. Ну идиот. Но там Чурко забил шикарный гол. Я такие люблю. С отскока. Положил корпус, дал девятку. Вратарь коснулся, но не смог вытянуть. Шикарный мяч. Поэтому Тода наказал их за грубость. Почистил отскок штрафной. И опять же запоминаем Кристиан Ба, черный. Ну, я так понимаю, Сенегала. Замкнул ковырялку уже на 93-й минуте, на 94-й. Как я говорил, металлист выиграет, и не благодарите. И опыт сын ошибок трудных и гений парадоксов друг. Валига. Лига. Реал Соседат против Жироны. Нам правильно, ну, Руслан писал, подписчик в телеге. Если бы не та великая защита а Жироны, когда они стали в призах, и добик <laughs>, сделался печища. Там же вот эти все чудаки были, которые пошли и в Мансити играть, и т.д. и т.п. Он стоял в центре поля, как дуб. <laughs> Они все делали, он просто замыкал. Его задача была замкнуть. А когда надо пахать, <laughs> включить из себя Кавани, либо вот этого Вольтемада, что в не. Добик он просто наклонная доска для качания пресса. Но Вчера Витя Цыганков красавчик был. Это вся средняя линия. И Мартин, и Вицель. <coughs> я его уже давно похоронил. И Хиль. У Нахи особенно. <coughs> у Нахи он спелся с Витей. У Нахи на левом фланге, а Витя на правом. И они друг друга чувствуют. И <coughs> первыми они пропустили, Гедеш забил. Но я думал, так оно и будет, как я говорю. Выиграть Реал Света, Но <coughs> Реал соседают просто такими, как Жирона дома более-менее нормально играть. Они вообще пару сезонов были одна из лучших команд Тула Лиги. Сейчас дно поймали. С этим япошкой Кубой. И Пи, Витя начал атаку, подключил шикарно этого Унахи. А Унахи подключил Витя. В два касания и Витя забил Красавелу. первую. Я думал, ну, что на этом и закончится, на 76-й. А Витя на 84-й пошел на прострел и пяточкой пропустил мяч за дальнюю ногу и пяткой закинул в ближний мяч. Два мега мяча. Витя у меня сегодня на заставке. Я, наверное, Витю сделал на заставке. И вот этот момент, как вратарь Абаони ломал колено нигерийцу. Видите, сколько черных у нас пылят. Африку надо привозить. Ой, выключаю за ваше здоровье. Так. Сегодня погода холодная, кто утром пробежку кросс в Украине, то одевайте термушку. Так. Витя, Панадусе. Я рад, в этот раз что я ошибся. Вана-то заменили он не взлетал. Анже Нан тоже посмотрел. Делать было нечего. Дело было вечером. Ну там Анже их смял. Абдели, Шериф, <coughs> Джибрин и в самом конце Ралиосисо. Нан-то один забил, но то такое уже было. Анже сейчас в порядке. Запоминаем, что Анже в полном порядке. <coughs> Анже такая ситуация. Сейчас табличку включу. Анже на девятом, у них 22. Ну, один выигрыш, и они становятся пятыми. То есть Анже в полном порядке. Хотя это такая команда, которая <coughs> э, посла задних постоянно. Серия А. Ну, Лечи обыграл Пизу, ну, это как бы понятно. Потому что в такие, <coughs> таких матчах надо, это матч за 6 очей. И по теме матча Унион Лейпциг. Вчера Лейпциг разочаровал. Просто разочаровал. Ну, Унион просто играет. Они проходы Вингера по флангу. На вес длинный, на метров 30. И забегают мощные игроки вот эти. Бер, конца, скарка у Униона. Как так можно было играть? Ну, до 64-й минуты был 1-1, а потом они это Вансу пропустили, очередной навес. Ну, и пошли отыгрываться, и в самом конце на 94-й уже под обратку получили. Ну, да, думал, что Лейсик <coughs> все-таки дерзнет получше. Тем более, они идут на втором месте. Ну, вчера Юнион... Union... Юнион просто вышли биться. Юнион это такая команда, в которой там нет одного акционера, а сообщество простых людей просто донатят, создают пул для формирования команды. Реально народный клуб э, Германии. Ну а так, в принципе, все. Всем хорошего дня. Сегодня много футбола. Начнем. Что там? УПЛ, наверное, первое начнется. Ну да. Ковас. Кривбас, Ковас, Ковас Ковалюк. 13.00. Ну, хороший матч. У кого будет свет, ну... Да будет свет, сказал электрик и перерезал провода. Ну а так, в принципе, все. Всем хорошего дня.